Сегодня собираем уютный образ в самолет. Привет, меня зовут Карина, и я часто делаю обзор масс-маркета. Начнем обзор с верхней одежды. Я выбрала модную в этом сезоне вещь и к тому же очень удобную. Укороченный тренч в базовом кремовом цвете. Рекомендую тебе присмотреться, если обычные тренчи уже поднадоели. Перейдем к обзору мягкого, нежного костюма. В таком точно будет комфортно в самолете. Настолько он был приятный к телу, что не хотелось снимать его. Думаю, костюм также можно использовать как домашнюю одежду, либо стилизовать вещи по отдельности и создавать совершенно другие луки. К этому светлому образу я подобрала обувь в глубоком зеленом цвете. Все артикулы ты найдешь в описании. Не забудь про лайк и подписку. Пока!